Когда-то храп считался признаком богатырского здоровья, потом причиной семейных конфликтов, а сейчас таким людям настоятельно рекомендуют пройти медицинское обследование у врача-отоларинголога. О том, что вызывает храп, расскажем жителям Ульяновской области в новом обзоре. Бывает, что храпеть заставляют вполне очевидные и простые вещи. К таким физиологическим факторам можно отнести неудобную подушку, на которой шея искривлена, аллергию, сухой воздух в комнате, а также пыль, которая раздражает слизистую оболочку носа. Среди патологических факторов можно выделить хронические болезни верхних дыхательных путей и аденоиды. Выявить точную причину поможет врач-отоларинголог. Уже на первом приеме врач, проведя обследование, сможет распознать наличие в организме хронических воспалительных процессов. Если же проблема связана с воздействием на организм аллергенов, то необходимо устранить источник аллергии и принимать противоотечные антигистаминные средства. Кроме этого, спровоцировать храп также могут изменения гормонального фона человека. Например, при снижении функции щитовидной железы. В этом случае необходима консультация еще и врача-эндокринолога. Если вы или ваши близкие столкнулись с такой проблемой, как храп, не откладывайте визит к врачу. Несвоевременная помощь может спровоцировать серьезные проблемы со здоровьем.